Мы уже говорили, что вот такие дорожно-уборочные пылесосы собирают до 7 тонн смета с дорог. А вы спрашивали, а как они потом это все выбрасывают? Все очень просто. Водитель проезжает на специальный полигон, нажимает пару кнопок на вот таком пульте, и бункер поднимается, как самосвал. Смет бах и высыпается, бункер опускается, и можно снова ехать делать города чистыми. Коммунальная техника единственная, кто каждый день выбрасывает тонны мусора и все равно молодец. Ну а мы, Меркатор, искусство ухоженных дорог.